Добрый день, уважаемые коллеги. Начинаем нашу работу. Сегодня мы проводим заседание исполнительного комитета Бердянского городского совета. Уважаемые члены исполкома, повестка дня вам роздана. Давайте за основу примем. Кто за то, чтобы принять повестку дня за основу, прошу голосовать. Кто против, воздержался. Дополнение изменения есть в повестке дня? Нету. А давайте в целом. Кто за, прошу голосовать принято единогласно, начинаем нашу работу. Первый вопрос про снятие питания с розведу. Гончарова Наталья Ивановна, пожалуйста. Коня Павлович, этот вопрос был рассмотрен на предисполкоме. Прошу снять вопрос. В связи с тем, что в общем -то, была разработана программа развития курортной рекреационной зоны на 2012-2016 годы, предлагаю рассмотреть ее уже по результатам работы в 2016 году. Поэтому прошу снять повестки Спасибо. Уважаемые коллеги, у кого какие предложения будут? Согласиться? Спасибо. Да. Спасибо. Кто за, прошу голосовать. Против, воздержался, принимаемся. Следующий вопрос. Николай Николаевич Мироненко про подготовку. Мироненко про подготовку и проведение профессии. Пожалуйста, Николай Николаевич. По вашему вниманию представляю Проект рішення про підготовку та проведення приписки громадян України 99-го року народження до призовної дільниці міста у січні-березні 2016 року. Кожен рік з метою взяття юнаків на військовий облік, визначення наявних призовних ресурсів, ступеня придатності до військової служби, встановлення освітнього рівня, здобутки спеціальності професії. Ми проводимо приписку громадян України 99-го року. В цьому рішенні. Складен основний та резервний склад комісії, де голова є військовий комісар. Розроботані графіки, коли хто юнаки яких школ, яких ліцеїв проходять. Початок з 14, 14.12.2015 року та здача аналізів, проходження фіографії і тощо. А саме комісія з питань приписки буде засідати. С 25 січня 2016 року ринтовано до 24 березня 2016. Року. У вас все? Вопросы, Николай Николаевич. Нет вопросов. Есть предложение утвердить. Нет возражений. Кто данное предложение? Прошу голосовать. Кто против, воздержался, принимается. Спасибо, Николай Николаевич. Переходим к следующему вопросу утверждение плана работы исполнительного комитета на первое полугодие. Анчарова Наталья Ивановна, пожалуйста. Уважаемый член исполкома, данный вопрос был рассмотрен также на предисполкоме, проработан со всеми структурными подразделениями согласно регламенту исполнительного комитета. Вопросов не было. Вопросы, пожалуйста, Наталья Ивановна, нет? Кто за данное утверждение проекта? План работы, прошу голосовать. Раздержался, принимается. Следующий вопрос, Наталья Ивановна. Про нагородження членів територіальної громади теж було розглянуто це питання. Питання не було у членів виконавчого комітету. Угу. Нет возражения, уважаемые колеги. Утверждаємо, так? Да? Да. Хто за, прошу голосувати. Хто проти воздержався? Для преси мы будемо озвучувати. Кого ми награждаємо? Давайте все-таки озвучимо. Значит, это два человека. Это Иларионова Татьяна Федоровна, специалист первой категории, секретарь Пекунского совета. Она здесь находится. В комитета не было, исполнительного комитета не было возражений. И Самардак Николай Александрович, это член Рады Бродянской Мейской и Громадской Организации Союз Чернобыль до 14 грудня до праздника. Чем мы награждаем? Медалью просьба. за вагомый внесок у развитых места. Спасибо большое. Переходим к следующему вопросу. Про виплату грошової винагороди в четвертому кварталі за активу активу комітету мікрорайону. Будь ласка. П'яте питання це згідно з програмою про забезпечення підтримки органів самоорганізації населення міста на 2015 рік. Це винагорода за четвертий квартал. Питання було. Вопроси, пожалуйста. Нет? Є пропозиція утвердити. Нет возражений? Пожалуйста, хто за, прошу голосувати. Проти воздержався приймається. Що квартальна грошова винагорода за активну роботу вуличних комітетів? Аналогічне питання згідно з програмою забезпечення підтримки органів самоорганізації населення. Так, питань було. не було, так. Хто за, прошу голосувати. Проти приймається. План роботи. План діяльності виконкому. Регуляторних актів. З підготовки проєктів регуляторних актів. Герасименко Юлія Вітальна, пожалуйста. Разработчик и инициатор управления изменили как мишки. Так, вопросы были у членов исполнительного комитета? Нет? Нет. Нет. Кто за, прошу голосовать. Против, воздержался, принимается. График упорядкования та передачі архивных документов. Жаркова Галина Миколаевна, будь ласка. Полковник ознакомлены? Нет возражений? Кто за, прошу голосовать. Против, воздержался, принимается. Извините, это дополнение до положения про комиссии взрослых людей, про дырных на надание субсидий. Токмай Наталья Анатольевна, будь ласка. Понятно. Вопросы, пожалуйста. Нет? Просим голосовать. Прошу. Кто за? Против? Воздержался? Принимается? Пожалуйста, Наталья Анатольевна, про выполнение решения в иконкому 4-го урока, чтобы тратила будь ласка. Дякую. Питання Не. немає. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Рішення прийнято. Дозвіл на переобладнання та перепланування житлової кімнати частини житлових приміщень гуртожитку. Я вибачаюсь. Микола Миколаївич, я вибачаюсь. Будь ласка, 11 питання. Про затвердження кошторисних розрахунків за вартість безоплатного капітального ремонту квартири особи, яка має. на такой пиль за рахунок коштів субвенции из державного бюджета, будь ласка. Питання, будь ласка, немає? Хто за це рішення? Прошу голосувати. Проти, утримаюся, приймається. Будь ласка, Микола Миколаївич, надання дозволу. Питання, будь ласка. Немає? Голосуємо. Хто за? Утримаюся. Приймається. Следующе питання про затвердження протоколу виїзних засідань постійної діячі комісії з розгляду збройних Будь ласка. Все, спасибо. Вопросы, пожалуйста. Нет? Прошу утвердить решение исполкома. Кто за, прошу голосовать. Против? Все принимается. Про дозволу на выделение аварийных зеленых насадок. Шелеп аварийная Владимировна. А вы, да? Давайте ответим на Члены исполкома есть перечень? Есть, есть да? Вопросы? Нет, татьяна? Кто за, прошу голосовать. Против? Воздержался. Принимается. Спасибо. Прознять с контроля решений в Иконкому. Наталья Николаевна. решение у нас есть. Да, все снимаем за исключением озвученного да, вами. Да? Есть, там, ну, угу. да, да. Что, нет возражений члены исполнительного Кто да, за, прошу голосовать. Против, воздержался, принимается. Про изменений до складу комиссии с питания захисту прав дитины при выконавчем комитете Бердянской Ради. Варенек, Яна я будь ласка. Согласно чинного законодавства, да, міський глава, треба, чтобы він возглавлял, да. Питание есть? Нема, кто за, прошу голосовать. Против, утримался. Уважаемые коллеги, у нас 17 по 24 вопрос, есть предложение пакетом проголосовать, потому что это касается, касается, статуса наших детей, но эта информация, будем говорить, так закрытая. Так, и на Мы рассмотрели вопрос. Нет замечаний? Нет возражений, да? Прошу голосовать. 17 по 24, кто за? Против? Воздержался? Принимается. Спасибо, Яна. Так, следующий вопрос про розгляд заяв Иларионова Татьяна Федоровна. Пожалуйста. И просят зарегистрироваться в литературный кадр. Пакет на документах зибраны, злил на законодательство Украины, 56 до 78 цивильного кодекса Украины. Спасибо, Заня. Федор Иванович, вопросы есть? Mm -hmm. Нет? Есть предложение проголосовать? Нет возражений? Кто за, прошу голосовать. Против? Воздержался? Принимается. Про, э, схваление проекта решения Минской Рады, пронесение измен, дополнение до решения Минской Рады, Виданные с 02.15 року номер один промельский бюджет на 2015 рек. Бросим Анатолий Миколаевич, будь ласка. Уважаемые члены исполкома, вашему вниманию предлагается проект решения на сессии по внесении изменений в городской бюджет. Он касается блока вопросов, который был исключен на предыдущей сессии для дальнейшего рассмотрения депутатами. С последующим ну, вынесением на сессии утверждение его. Комиссия будет на комиссии. Через комиссию, да, бюджетную? Нет возражений, уважаемые коллеги. Через комиссию, бюджетную комиссию рассмотреть и на? Нет, да? Кто за, прошу голосовать. Против, воздержался, принимается. Следующий вопрос, Анатолий Николаевич, про схваление проекта решений. про порядок финансирования выдатков из міського бюджета в 16 ролик до его затверждения. Будь ласка. Уважаемые член исполкома, традиционно всегда до принятия бюджета мы принимаем решение сессии о 1.12 финансирование. Имеется в виду, что бюджет после принятия бюджета еще дается по законодательству один месяц для упорядочивания самого бюджета. Поэтому, еще раз говорю, это финансирование по 1.12 э, для дальнейшего исполнения. Вопросы есть? Да, чисто технический да, вопрос. Нет, да? Прошу утвердить, кто за, прошу голосовать. Против, воздержался, принимается. Повестка дня исчерпана. Вопросы, члены исполков. Нет? Всем спасибо за работу.